елки. Давай, кого зажигалку? Давай, говори. Говори громче. В наступающем году... Чё? С Новым годом, да и все. Может, идти дальше. Праздник! Ура! Новый год! Новый год прошел. Быстро, Подарки кто закончились. быстрее? Кто не успел до запаса? Кто остался? У кого? Пока не А у меня уже загорит. потухло. Если сейчас не потухнет, ты бежишь Да, у меня бегом уже на потухли. 9. Пойдем? Да, тортик. На стульчик? Пошли. Пошли. Бутылочку оставь. Будет мешаться. Пойдем. Я пью. Пьешь? Ну пей. Гномик. Чего там под елочкой Дед Мороз принес? Вкусно пахнет елочка? Красенько пахнет. Пахнет. Пахнет елочка. Что там под елочкой? Есть подарки? Смотри. Нагинайся, нагинайся, смотри, ищи подарок.
Где? Ищешь? Ищи подарок. Ой.